Опустите апельсин в соль, и вас больше не побеспокоят. Я поделюсь рецептом, который мне рассказал знакомый немецкий врач. Возьмите соль, буквально пол чайной ложечки, и насыпьте на апельсин. Сюда же добавьте немного соды. Сверху притрусите немного сахаром. Теперь легонько протрите это все в апельсин. Теперь все притрамбовываем и сверху накрываем шляпкой. Положите наш апельсин в микроволновку, нужно его немного пропарить, заставить стечь сок из апельсина. Теперь берем пропаренный апельсин и выжимаем весь сок. Тут нет никакой химии, ничего искусственного, все натуральное. Это просто потрясающее средство для детей и для взрослых. Сок пропускаем через сито. Всего 1 столовая ложка, и ваш кашель исчезнет через 20 минут.